В американской компании Boeing опровергли информацию о поставках украинских ракет-носителей и двигателей. Накануне сразу несколько украинских СМИ сообщили, что Украина и Boeing подписали соглашение о сотрудничестве в области космических программ. Эти устройства якобы будут производить конструкторское бюро и завод «Южмаш», а в договоре прописано, что Украина должна отказаться от сотрудничества со странами, на которые распространяются американские санкции. И вот что заявили в самой компании Boeing. К сожалению, в украинские СМИ поступила абсолютно недостоверная информация о компании Boeing. И хочу подтвердить, что компания Boeing не подписывала никаких контрактов с Украиной по сотрудничеству в области космических программ. И мы не планируем никаких соглашений в ближайшем будущем.